Друзья, всем привет! У меня вот такой статив фирмы Ambico, который сломался давным-давно, но не было времени и сил его сделать. Проблема была вот в этой штуке. Получается, сломалась вот эта вот дуга, которая, соответственно, держала и крепление. Я сделал все очень просто. Порезал кусок жести, сделал две дырочки, нагрел шило, пробил дырочки с двух сторон и просто посадил на короткие саморезы. А вот это место, где было сломано, взял, залил холодной сваркой и отшлифовал. И сейчас возьму черный лак, покрашу, и будет все идеально. Холодная сварка, использовал самую обычную китайскую. И в принципе все работает. До этого вообще не работало. А сейчас все идеально фиксируется и работает без проблем. Спасибо за просмотр.